Всем привет! У нас классная погода, снежочек, а здесь лежит мой завтрак. Только не смейтесь. Винегрет, я его потом отсыплю, залью маслом, и перчик чили обязательно. Вот, в день я съедаю как минимум 1, а максимум 3, могу 4 скушать за день перчика. Так, буду варить супчик-бульон с курочкой, маленькую кастрюльку. Так как муж у меня на диете, суп он кушать не будет, сварю детям чуть-чуть супчика, потому что Виталинка просит супчик, она любит. Сварю с курочкой, с вермишелькой. Одно бедрышко положила, сейчас долью еще воды и сварю бульончик. Тут у меня рыбка сушится. Вот, и мне нужно будет в скором времени помыть вытяжку, потому что здесь висят сталактиты. Не буду показывать. Так, дабы не пугать суперхозяек, у которых такого нет. Буду готовить супчик. И еще у меня здесь капуста. Сейчас я возьму досточку и готовлю мужу гречки салат. Он очень любит красную капусту. Я не знаю, почему он именно красную любит. Любит. Вообще с обычной капусты салатик любит. Вот сделаю, сейчас все порежу сюда, и будет на недельку салатик. Потому что нужно, чтобы какие-то овощи все-таки были в рационе. Вот так. Все, сейчас нашинкую и пойду, наверное, убирать, потому что нужно убирать. Все, супчик готов у меня. Такой вот он получился. Бедрышко я обрезала, мяско с него. Добавила макарошки макфа. У меня, кстати, длинные, вот я их пересыпала. Взяла небольшую такую пучочек их и поломала мелко. Так вот. Вот все. Добавила у меня сушеный тут. Это укроп с петрушкой, а это сельдерей зеленый. Вот. Не тот импортный, который стебли в магазине, а именно который от клубня. Знаете, летом продается зелень сельдерея. Покупала, сушила. Все, супчик готов. Его получилось меньше, потому что, косточка обобралась. Ничего, детям хватит на раз покушать. Все. Накрываю. Вернее, включаю на большой огонь. Сейчас до больших булек закипело и выключаю, чтобы вермишель не переваривалась. Все. Суп готов. Накрываю крышкой не до конца, чтобы выходила отсюда пар. Иначе будет вермишель дальше готовиться. Так, хочу вам показать секретики от меня. Не обращайте внимания на мой убитый балкон внутри там, потому что мы будем там делать ремонт. Там пума сидит на окне на солнышке. Вот, белье куча сушится. Но я вам хочу показать такой лайфхак. Тут игрушки Виталины, видите, это все я буду разбирать. Вот, потому что это у нас был тут ремонт, и мы, конечно, естественно, беспорядок. Муж делал откосы, порог там вот еще, так как у нас линолеум старый, поэтому вот так вот все выглядит страшно. Но посмотрите на то, как мой муж сделал окно. Вам не видно. Значит так, откосы он сделал само собой. И вот видите, у нас вот такие обои кирпичиком в коридоре. А здесь, естественно, когда ставили окна, сломали откосы у нас и оторвали обои вот так вот. И муж решил мой вот так вот сделать имитацию камня, да, искусственного или кирпичика. Вот так вот он сделал. Плохо видно, потому что день. Вот так вот он сделал специально неровно, видите? Вот. Здесь тоже вот сделал так же.
Единственное, вот там вот у нас батарея, это когда-то там были такие низкие длинные батареи, мы меняли вот такую батарею, я его попросила эту дырку тоже теперь заклеить. Ну, ремонт в комнате не делался очень давно, и сделать я его сейчас не могу, потому что мне, прежде чем его делать, мне нужно продать мебель нашу старую, и тогда уже сделать пол сначала. Вот, и тогда уже поклеить обои. Батарею мы эту хотим перевесить сюда ближе, потому что здесь на эту стену, на эту, вверху и на вот эту стену я хочу делать мебель. Такую неглубокую мебель, в которую будет помещаться там, ну, часть какой-то вещей каких-то, не знаю, посуда туда станет, ну, короче, не знаю, книги какие-то, то есть вот так вот. Так что вот такой лайфхак. Если вам нужно, вот видите, у вас оборвались обои, вы не знаете, как сделать этот откос по кругу, чтобы оно более или менее нормально смотрелось, то можно купить такие обои кирпичиком, один рулончик и делать вот так красиво. Все, я сейчас трошки буду убирать. У меня тут швабра стоит, помою полы, потому что здесь на диванчике Виталинки нам куча все навалено. Сейчас отсюда все буду убирать и протирать пыль по возможности. У меня есть полчаса буквально, потому что я спешу на УЗИ, внутривагинальное УЗИ по гинекологии. Вот, да. И, кстати, я на питьевом режиме похудела на 3 килограмма. Особо не придерживаюсь диеты, но я веду активный образ жизни. Ну, я имею в виду, я не сижу дома, я постоянно куда-то бегу в движение. Но спортом не занимаюсь пока. Вот. Ну так, чуть-чуть я занимаюсь, но не сильно. Там подтягиваюсь. Короче, -3 у меня. У мужа сегодня +1. Ну, это тоже неплохо. Вот. Все, буду убирать. Так что вот так вот вам еще раз покажу окно. Правда, сейчас очень плохо видно. Ну, вот так вот. И штору я не хочу вешать. Я балдею от того, как у нас открыто окно и солнышко. Там вот это все на кресле. Это куча, это мешок, это стройматериалы. А там куча вещей детских, которых надо либо отдать через Facebook, либо, не знаю. Кстати, еще не показала вам, у нас такой столик был, тряпка для пыли. Ой, короче, все в таких условиях. Муж попросила пленкой его обклеить, такой вот светлой пленкой. Теперь вот так вот он выглядит более или менее симпатично. Ну, выбора не было этой пленки, однотонную не хотелось. Хотелось какую-то более, там вообще такая, знаете, под мрамор, но вообще не современная. Ну, еще мне черно-белая понравилась под мрамор. Вот, ну вот это вот такая вот неплохая, светленькая. Зато столик как новенький. Он раскладной, складывается. Тут Виталиночка будет делать уроки. Все. Так, купила такой шарон в экомаркете. 35 гривен. Хлеб наш любимый. Сухари взяла с булок. Мы такие любим. Ну, я, конечно, с дырками такие не беру, но не было хороших. Они дешевые, тут булочек делают в экомаркете. По 31 гривне на 9 гривен. Так, сыр наш любимый. Дети очень любят этот сулугуни. Потом я вот тут захотела очень сильно. Очень-очень давно не ела такое. Вот такую вот грудинка, по-моему, да? Бекон называется. Ну, короче, сейчас буду есть с супом, с перцем красным. Так, в Еву зашла. Покажу покупки с Евы. Так, в Еве купила вот такой лак. Ну, он, вот видите, такой сине-зеленый. Мы хотели зеленый, но там был зеленый перламутровый и вот этот с блестками. Короче, классный. Потом, может, сделаю маникюр, покажу. По 40 гривен сейчас скидка. Потом для Веронички в коробочку на Новый год взяла вот такая вот Oxy Bubble Mask. Я пользовалась, очень классная. Такая как пенка она становится, шипит, пенится. Не шипит, а стреляют бульбашки. Взяла вот такие есть мушки очищающие для носика.
И взяла ей вот такую масочку тканевую. Она любит. Ну, как бы ей не очень оно нужно, но, знаете, девочки хотят вот такую вот более самую безвредную, просто увлажняющую. Положу ее в коробочку. Вот. И в магазинчик зашла, там такой обувный, называется «Конфискат». Ну, я думаю, многие его знают. Брала носков. Не знаю, наверное, положу в коробочки на подарки. Взяла вот такие вот дочки. Виталинки взяла с пингвином. Дочки взяла с Санта-Клаусом по 18 гривен. Они такие махровые. Себе взяла махровые вот такие вот за 15 гривен. Сыну взяла вот такие длинные. У него нет. Думаю, пусть будет. Наверное, вот эти в коробочку ему положу. Тоже 15 гривен. И вот такие ему взяла, как ангора. Написано верблюжья шерсть. За 23 гривны. Мой ужин. Голодная прибежала. Ух, как я кушать хочу. Супчик с вермишелькой, но он жиденький. Вермишель почти сегодня насыпала. Грудинка, хлеб и перец. О, как я буду сейчас вкусно кушать. Всем приятного аппетита. И Виталинка будет тоже кушать супчик. Так, идем с Непруской гулять. Да? Виталина с нее все пытается единорожку сделать. Пошли, пошли. Идем. Идем. Какое у нас зеркало чисто. Меня не видно. Так. Непруська, держи себя в руках. Ой, выключила вспышку, а то опять напишут, что у Ники страшные глаза. Это на я. Идем на уличку, да? Бежали сразу. Пошли вокруг дома. Я в гортековских сапогах. Мне очень жарко, на улице тепло. У меня зимние сапоги Ара. Не помню, показывала вам или нет. Показывала, наверное. Купала в Интертопе. Так, пошли вокруг дома. Погода, ощущение, что весна. Очень классная погода. Так, пришли мы с Никусей. Сейчас я вам буду показывать и покупочки у меня. Еле доперла. Девочки меня поймут, мужчины не очень. Сейчас помою руки, чтобы не смущать зрителей. Быстренько. У меня, кстати, мыло на кухне. Так что вы не переживайте. У меня мыло везде стоит. Вот. Мою ручки сейчас. Потому что у меня там закончилось мыло в ванной жидкое. А таким мылом долго мыть руки. Ой. Так, пришли с Никусей и покажу вам покупки, потому что я скупилась сразу со школы. Зашла в Сельпо и накупила всего, чего надо. Конечно, все надо. Я в новой кофточке пинк. И тут пинк, и везде пинк. Выпила уже 900 миллилитров воды с утреца. Еще ничего не ела. Замечательно себя чувствую. Правда, в Сельпо что-то стало кидать жар и покруживаться голова. Скорее всего, от жары. Так, что я взяла? Яйца 15 штук. Потому что у меня там, не знаю, мало очень. Рыба по скидке. Я тут муж на диете. Буду ему варить рыбку. Рыбка у нас по 59,90. По 60 гривен. На 94 гривны я купила рыбку. Буду отваривать рыбку. Кто будет спрашивать? Значит, хорошо солите воду. Кидаете туда лавровый листик, перчик горошком.
Вода закипела, но только она должна быть такая пересоленная вода. И кидаете туда рыбку помытую. Я обрезаю ножницами вот эти все плавнички колючие. Внутри разрезаю ножницами, вынимаю. Там немного в этом. В хеке и в минтае там немного внутренностей. И все кидаете в эту кипящую воду. Как рыбка закипела, опять второй раз, да, водичка, то варите минут 10. И рыбка готова. Очень вкусная рыбка получается. Так можно варить кальмары, кстати. Очень-очень вкусно тоже. Так, что я еще купила? Рыбку показала. Покажу такое, то, что отдельно не в сумках у меня, а просто в кульках. Мандарины. Мандарины по 26 гривен у нас. 32 гривны взяла, не пробовала. Господи, что же мне икота напала? Не пробовала, не знаю. А вот гранат у меня, походу, сдох. Походу, подгнил или нет. Сейчас я высыпаю. У меня корзинка. Кто меня давно смотрит, знает. У меня все овощи, вернее, все фрукты я высыпаю в корзинку. Она стоит на полу. Тут столик Виталинкин. Под ним стоит корзинка. И там у меня фрукты. И все дети видят. Но я хочу ее куда-то в другое место переставить. Более видно было. Так, дальше. Виталинка вчера ходила, я вчера ее не водила в школу. И Вероника вчера в колледж не ходила специально. Я ходила на вагинальное УЗИ. А девочки ходили мои в зоопарк. Так как зоопарк день многодетных семей, первая среда месяца. Вот, и там я не спрашивала, почему сейчас цены, ну, по 15 или по 10 гривен цена билета. Вот, и в Макдональдс я им дала денежку, они ходили в Макдональдс, короче, получили кучу удовольствия. Так, все, что я купила и на Новый год, и на просто так. Купила вот такие по 7 с копейками, там киткаты были. Для чего купила? Потому что я буду оформлять детям коробочки с подарками. Там будут лежать мелкие подарки. Ну, не знаю, дочке может вообще в одну коробочку все вместится, может быть нет. Потому что я ей хочу там подарить сертификат на лазерную эпиляцию. Не буду говорить. Ну, надо. Вот. И а все остальное такое будет мелочь, скорее всего. Потому что, ну, я не могу, понимаете, у меня у Артура день рождения 30 декабря. Артур получит колонку, он хочет колонку Divum фирмы, она стоит 2000. Вот. А остальное на Новый год я им соберу такие коробочки. Значит, в коробочках будут лежать сладости, носочки и какие-то там подарки. Ну, сыну я там буду ложить. Наушники, например, ему нужно. Может быть, шнур там для телефона. Это на Новый год, потому что 30-го у него день рождения, он получит подарок, а на Новый год уже подарки поскромнее. И так как сейчас по скидке, киткат все любят, поэтому я взяла... Почему у меня так мутно? Ой, как я хочу новый телефон. Я уже Samsung присмотрела новый, очень классный. Но, к сожалению, почти 8 тысяч он. Ну, 7 тысяч он стоит. Не буду. Я свой вот этот за 7 мне муж дарил. Но я уже не буду, извините, покупать такие телефоны. Я подожду, когда он упадет в цене. Ну, хотелось бы, конечно. Вот. Короче, 3 шоколадки каждому в коробочку. Даже отложу сейчас сразу. Я купила коробочки, кому нужен от меня лайфхак такой, коробочки на новой почте. Там есть разного размера. Я мужу так делала подарок. Посмотрите в моих видео. На день рождения ему туда футболок много ложила, коньяк. Мы дарили там шоколадки ему. Ну, короче, такой вот, знаете, очень классно вот так дарить подарок. Покупайте коробку на новой почте. Можно ее обклеить внутри и снаружи, можно просто запаковать. Вот. Короче, получается коробочка, и там куча подарков. Ну, на Новый год можно дарить куча мелочи, сладостей, то, что человек любит именно конкретно. Вот. Носки всегда в теме. Кстати, я поеду опять в тот магазин, конфискат за носками. Потом... Что еще можно дарить?
книги можно туда, ну, книгу можно положить, да. Если ребенку там можно карандаши, фломастеры, альбом, книжку какую-то, развивайку, игрушку. То есть все в одной коробочке. Очень классная идея. Мы эту идею раскусили, поняли. Я не знаю, была ли у кого-то эта идея, но я эту идею очень классно реализовала. Еще классно, когда вам нужно заполнить чем-то коробочку, заполнять всякими конфетами рассыпными. Покупайте на развес вкусные, хорошие конфеты, шоколадные, и рассыпайте. Ну, может, кто-то любит не шоколадные. Так, это от меня идея, от меня много идей, так и прут. Корм кошки с кроликом. Кошку, наверное, в комнате закрыли. Так, ля паста, бантики по скидке были по 12 гривен. Убираю все сейчас как хомяк. Сыр кисломолочный, нежирный, это завтра на завтрак. Тут как раз хватает мужу и Веронике с Артуром. Галинка у меня творог не ест. Вероничка мне приносила вот эту скидочку, которая от Сельпо, властный рахунок. Она, ну, у меня была большая покупка на 500 с чем-то гривен. Я ее попросила принести. У меня там 100 с чем-то гривен баллов было. Взяла, ой, порвался, жалко. Виталинки, вот такой прикольный журнальчик от Сельпо. Жалко, что порвался. Ладно, тут скидки всякие. Вот. Скидки. Ух ты. Надо будет посмотреть. Интересно. Так, это убираем сюда. Так, наконец-то я попала на скидку майонеза этого «Американский стиль». У меня сын его обожает. На бутерброды очень вкусно. Ну, с какой-то колбаской. Фу, цену сейчас вам даже не скажу. Где я чек делала, не знаю. Так, взяла вот такие вот. Ой, по-моему, подавила. Рошеновские печеньки с шоколадом внутри. Шоколадно-ореховая начинка. Это сейчас попробовать детям. Взяла дрожжи. Хочу на завтра булочки спечь для бутербродов детям. Ой. Так, по скидке вот такие по 35 гривен большие кольца ананасов. Я сначала взяла там кусочками, потом смотрю, не тот штрих-код. Я всегда вот тут с ценником сверяю штрих-код. Вот. И потом смотрю, что по скидке кольца, а эти дорогие кусочки. Так я думаю, в чем прикол, непонятно. Кольца всегда класснее. Ну, взяла кольца, это уже на Новый год будет. Взяла маслины черные без косточки за 18 гривен тоже будет на Новый год у нас. Молочко взяла давно, молоко, что мы перестали пить. Ну как, они любят, просто я не покупаю, как-то не к чему. Думаю, в этот раз возьму, потому что 40 гривен была скидка. Ну, по скидке 2 литра. Капусту взяла, буду опять тушить. Вот. Так, что там? Что-то написали уже со школы. Капусточку сейчас буду тушить прямо сейчас. Хорошо пошла капуста тушеная у нас. И я повторю. У нас, знаете, ну, может кто-то... Ой, кто ж там так лает? Ой. Знаете, может кто-то будет писать, что ой, что у вас за привычка там повторять блюда. Приготовили там несколько раз. Ну, знаете, у нас так много в семье, что как бы натушила я 5-литровую кастрюлю капусты, ее не видно. Ну, она утушилась, там пол-кастрюли этой капусты, ее не видно, понимаете? То есть я съела раз, там все по разу и все. Поэтому оно как бы надо есть, у нас не успевает. Вот чек. Возвращала деньги за эти ватные диски, потому что они по скидке 15 гривен, 120 штук, на кассе пробились 20. И мне дали такой талончик на 5 гривен скидки на следующий раз. В последнее время они это практикуют. То есть не, ой, ладно, не деньгами возвращают, а чек такой вот бумажечкой со скидкой. Так, бананы взяла. По 29 гривен на 27 гривен положу сразу тоже сюда. Давно не покупали бананы. Дети бананы любят. Бананы, по-моему, беспроигрышный вариант. Чаек взяла Ричард. Вот такой вот. Никогда не брала. Один раз я была на кассе.
И брала какой-то чай, не помню. Мне продавщица говорит, это хороший чай. Я говорю, ну, азер-чай, по-моему, да, был по скидкам. А я говорю, ну да, это считается хорошим, он там был по скидке. Она говорит, ой, а я там брала какой-то такой чай, и сын сказал, такой вкусный, он черный и такой пахучий с чабрецом. Вот я, походу, его и взяла. Он чабрец и розмарин. Я розмарин обожаю. Короче, попробую вот такой чай. Я сейчас открою, знаете, понюхаю и скажу вам, как он. Как он. Что-то не открывается. Я похудела чуть-чуть. Хорошо стала себя чувствовать. Очень рекомендую вам закачать программу по питьевому режиму. Чтобы пить водичку именно по напоминанию. Очень классная программа. Вы просто столько не выпьете. Вы не посчитаете сами, собьетесь, знаете, там забудете выпить. А так у вас по-любому программа, и вечером вы видите, что такое у меня. Не получается ничего. Это, конечно, я бы сейчас заварила бы и попробовала, но думаю, что не получится. Это даже не пахнет. А, он, наверное, в индивидуальных этих. Ух ты, такая упаковка прикольная. А, класс. Я люблю такие упаковки. Смотрите, оп. Вот так вот, раз, и чаек. Так поставил, и все. Да, в индивидуальной упаковочке каждый этот. Еще и она такая бумажная. Внутри фольга. Сейчас понюхаем, что тут из себя. Да, розмарином пахнет. Верно, я заварю и попробую. Расскажу вам, какой этот чай. Вот. Так. Цибулю взяла, потому что не помнила, есть у меня или нет. Но она никогда лишней не бывает. Сахар у меня закончился. Взяла немного, потому что знала, что ого, как тяжело будет нести. Чай упал. Ой, так, что я взяла? Масло вот такое по скидке прессованное. Вот, рафинированное. По 29 гривен оно. Ну, наверное, 30 там получается. Я вам так говорю. Цены приблизительно. Взяла любимые свои специи. Ребра барбекю. Они очень классно томатами копчеными пахнут. И с апельсином очень тоже вкусно. Апельсиновым запах такой классный. Вообще обожаю эти специи. Мне нравится. Сметану взяла тоже по скидке 19 гривен. Яготинская. Кстати, разве это не славяночка была? А, яготинская, да. Ананас взяла на Новый год. Смотрите, я его положу в холодильник вниз. И буду посматривать на него. Если вдруг он начнет быстро спеть, ну, я уверена, что он долежит. Но если вдруг что-то с ним начнется не то я его, конечно, начну резать, и мы его съедим. 30 гривен ананас, Коста-Рика. Вот. Так. И что у меня еще тут осталось? Такой дезодорант. Я уже брала сыну много раз. Сейчас он по скидке за 26 гривен. У него очень свежий запах, классный. Вот. И что я вам хочу сказать? Я хочу сказать, что я его положу в коробочку к сыну на Новый год тоже. У него сейчас есть дезики, но лишнее, знаете, оно же не портится. Вот думаю, может быть, Вероникиному мальчику купить. Так, и сырный соус такой взяла густо. Ни разу не брала продукцию этой фирмы. И сейчас я ее попробую. Руки я помыла. Но я вам показывала уже, что я пробую вот здесь всегда. Нет. Густо я не брала. Я смотрю, это новая продукция. Хороший. Не сильно кислый. Он сейчас по скидке по 11 гривен. Кому надо, берите. Но нормальный. Нормальный. Так, по итогу потратила я
491 гривну. Вот, и было 500 с чем-то, минус 128,52 копейки у меня накопилось бонусов. И заплатила 491 гривну. Я считаю нормально. Я и рыбу купила, и молоко, и творог, ну и масло, как бы это не на один день, да. Вот, и на Новый год кое-что купила, как бы я считаю нормально. Чай был 23 гривны. Макароны бантики были по 12,99. Что у вас еще такое интересное? Ананас 29,99. Вот этот крекер 5 с чем-то. Мандарины у нас, кстати, может кому-то надо цена, сейчас по скидке по 25,99 мандарины. Яйца по гривне 84. Ника пукнула, извините. Соус сырный 11,59. Батончики Киткат по 7,99. О, боже, сейчас умру здесь, задохнусь. Ну и все, такого ничего больше интересного нет. Фух. Боже, Ника, ну имей совесть. Когда-то мы хотели эту собаку очень давно, она нам нравилась. И когда-то, короче, мы встретили людей, когда мы еще жили на другой квартире, и у них был бульдог. Ну, мы стали разговаривать, мы говорим, боже, как мы хотим такую собаку. А они говорят, не покупайте. Говорит, это храпящая, пердящая собака, которая все время пукает, храпит и ест, что попало на улице. Это правда, да. Ну, она прекрасна. Принцесса моя пукающая. Да? Ну, что я могу сделать, скажи? Правда? Это пукнуть хочется. Ну что, ну животик у девочки больной. Болит животик, да? Моя крошечка. Пукай на здоровье. Так, бонусы. Я еще и получила бонусов. Я 3180 бонусов я получила. Вот. І мой баланс 7780 балів. Вот. Передбачення для мене. Ви енергійно говорите та дієте. Вот. Да, я сейчас очень энергийная стала. Хорошо. Вода на меня действует, лицо улучшилось, высыпаний нету вообще. На меня классно действует вот эта вот трава, которую я пью, настойку Фемофит. Вот такой вот. Вот, 75 гривен. Очень хорошо на меня действует. На мой эндометриоз, на мою миому, на все это хорошо действует. И аевитик я пью, витаминки. Вот, можно просто пить витамин, можно аевит пить. Так что на меня хорошо это действует. Так, ну что? Так, ну что, будем заканчивать этот влог. Погода у нас хорошая, очень тепло на уличке. Так, сейчас мы сделаем, чтобы вам было видно. Что, ни фокуса нету? Не видно. Так. О, видите, снега нет уже. Все замечательно. Вот, ну что, я буду готовить, кушать, буду убирать. А на этом заканчиваю свой влог. Всех вас люблю, целую и всем пока.